Испытано на себе. Всем привет, дорогие друзья! Мы приветствуем вас на телеканале Якутия-24. С вами мы, Полина Долинская. Дарья Анкехова, друзья, мы этот выпуск наш программы «Испытано на себе» начинаем в необычном месте. А именно, друзья, мы не просто на родных просторах нашей республики, мы как раз-таки на реке нашей Лени. И сегодня в рамках нашей программы мы будем испытывать на себе все прелести зимней подледной рыбалки. Самое главное, Полина, нужно указать, что именно якутской рыбалки, потому что погода-то у нас сегодня минус... Северная. Да, минус 35, так сказать, да? Если бы сюда приехал Сергей Козюра или, может быть, Руслан, для них бы это не было бы испытанием, а, скорее всего, это был бы отдых после предыдущих испытаний. Действительно, а для нас даже вот это одеяние, а у нас здесь пара штанов, у нас здесь зимняя обувь, все очень узко, это уже испытание, дорогие друзья. Полина, ну я, конечно, верю в наши способности. Я нет. Наши возможности. Я, конечно, верю, что у нас сегодня будет потрясающий улов. Что ты делаешь? Я расчищаю землю для того, чтобы задобрить духов реки. Да, мы подготовились, и по доброй якутской традиции мы решили покормить духа леса, духа реки настоящими якутскими оладушками, потому что все-таки мы верим в себя, но я думаю, помощь... Не все. Да, помощь духов нам должна помочь. Покормим оладушками. Попроси, Полина, хорошего улова. И я думаю, этот обряд нам точно поможет. Вот так вот. Ну все. Ну, как говорится, на духов надейся и сам не плашай. Уже нас будут обучать всему этому делу, чтобы вы не думали о том, что мы просто приехали вот так с бухты-барахты. Нет. Мы все будем это проходить под инструктажем организаторов подледных зимних рыбалок. Так что самое время с ним познакомиться сейчас. Пойдемте. Да, пойдемте. Мы готовы. Нас уже ждет организатор подледной рыбалки Петр. Здравствуйте. Здравствуйте. Приветствую вас на местности Ермолка. Ага. Если про местность немножко рассказать, это находится в Жанкадинском наследии, Камгласский район. Про нашу деятельность... Рыба тут есть? Это первый вопрос. Рыба есть, но от погоды очень зависит. Сегодня будем проверять как раз с вами. Да. А вообще здесь сами часто ловите? Ну, я сам родом отсюда. Получается, малая родина моя находится здесь. Вот как раз вот говорил, то, что Жанкадинский наследие. Мы в детстве сюда постоянно приходили, в летнее время особенно. Про подледную рыбалку, если рассказать, она как бы у нас новая. Ну, как бы начали недавно заниматься. И вот начали делать услуги как раз людям, которые хотят рыбачить, ну, которые интересуются. А девочки у вас рыбачили когда-нибудь? Девочки, нет, вы первые. Ой, очень приятно быть первыми. У меня такой вопрос. Подледная рыбалка – это все-таки спорт или хобби? Ну, кто-то относит это к спортивной рыбалке, да, а кто-то как хобби. Но у нас получается как любительское. Это для нас как хобби. Но это уже не с целью там пропитания, там какие-то... Ну, раньше было так, наверное, а сейчас как бы это как более как хобби. Ну, вообще, Петр, ваша большая, самая крупная рыба здесь какая была? Улов. Зимой, я говорю, зимой. Зимой, если рассказать, я ловил хариуса. Здесь? Не здесь, честно говоря. Ага. Ну, там где-то было сантиметров где-то 60. Вот так. Самая, да, большая рыба у меня. Ну, а здесь водится что? Тут водится в основном это щука, окунь, сорожки и Оставляем. хариус. Все, точно пойдет. Ага, точно На ужин пойдет. Что вообще нужно для того, чтобы начать вообще весь этот процесс? Так, для начала мы должны поставить палатку. Ага. Палатка шестиместная, производство Новосибирск. Ага. Надо будет вот это открыть. Так, напоминаем вам, дорогие друзья, что проект называется «Испытано на себе», поэтому мы с Полиной сегодня должны будем все испытать. Петр будет сегодня руководить нами. Девочки, делайте то, девочки, делайте это. Ну, а мы постараемся. Ну, Полина, тебе сказали открыть как минимум, да? Я по наитию, знаешь. Да. Ой, она красивая, она мне нравится. Да, она под цвет ботинок нашего оператора, заметьте. Вот, Да. посмотрите, наш оператор, по-моему, с этой палаткой вместе где-то отдыхал уже. Все закончилось на моменте вытаскивания. О, я примерно, я знаю, ее надо тянуть вот так, тыщ. Да. Так, ну все. А за что тянуть-то? Да подожди ты. У меня с палаткой.
Вот специальные вот есть. Какие? Ой. А, окей. Так, Окей. Петр, все, мы дальше сами. Полина! Нет, мы не сможем дальше. Ты сможешь, У меня не тянется. Подожди, ты тяни. Так я За тяну. веревочку тяни, а я буду сюда тянуть. Давай, Ну, давай. давай, тяни. Еще. А кто сказал, что будет легко? Давай, тяни, Полина. Давай я тоже потяну. Давай, Полина, теперь мы твоя можем. очередь. Давай. Где ты, Полина? Я здесь. Тяни за веревку. А, все-таки. Тяни. Что-то пошло не так, по-моему. Мне уже не нравится. Короче говоря, Да. что делать? Смотри, как у него одним взмахом руки. Ну, опыт, наверное, все-таки. Держи тогда за это. Ну, давайте я хоть со своей стороны попробую. Давай, тяни. Ладно, давайте не буду. Я вам сейчас сделаю. Ага. А, давайте. Давай, Полина. Давай. О! Так, Все получше. ты что думаешь? Так, давай я сейчас потяну. Я все могу. Так, вы просто стенки держите, а я потяну. Готовы? Ой. О! Полина, оказывается, все очень легко. Действительно. Как сказала бы молодежь, это изи. Смотри, я уже сама справлюсь тут. Опа-на! Так. Ну, по шкале от 1 из 10, 2 на нашей с тобой совести. Да? В принципе, если бы мы имели представление, мне кажется, все получилось бы гораздо легче. Тебе не кажется? Ну, все бывает в первый раз. Ну да, это был первый раз. Попробуем. Да. Дальше. Так, можно внутрь зайти. Ага. И вот эту верхнюю часть. А, вытолкнуть. Тоже изи. Но я думаю, толкать-то не тянуть. А Заходи. тепло какое-нибудь будет? Что-то холодно. Ой. Так, Полин, справишься? Конечно. Посильнее. О, шикарно. Полина, мне Потрясающе. кажется, ты можешь сама там все. Ой, все, ребят, давайте. Я вам позвоню. Прошу, пожалуйста. Пусть отдохнет без печки, да? Так, ну что, дальше ведь дом есть. Да. Очаг теперь нужен. Сейчас надо будет печку поставить. Давайте. Что за печка у нас будет? Ну что, Полина у нас девушка практически южная, уже подмерзла, а мы северные, поэтому можем дальше продолжать работу. Так, палатку поставили. Сейчас надо будет поставить печку. Печка называется в народе буржуйка. Мгм. Топить будем обычными дровами. Который нужно будет наколоть, я так понимаю. А это новое испытание для нас, для девочек. Наколоть дрова в минус 35. С этим справимся. Ну что, нам нужно отнести это туда для начала. Да, отнести надо, потом там дрова будем колоть. Ну вот так, дорогие друзья, кто-то отдыхает в машине. Передаем ей пламенный привет. В машине вон она сидит. Маша довольная. Все условия люксовые, так сказать. Ну а кто-то работает. А почему бы и нет? Опа-на. О, пошли, товарищи. Ну ничего, я до нее доберусь. Переносим все поближе к нашей палатке, да? Так. Это что? Так. Кель. Иди сюда. Иди, мой хороший. Представляете, весь процесс съемки проводит с нами. Ему даже не холодно. Ему просто интересно, что происходит, да? Ее зовут Герда. Красавица. Петя, что делаем дальше? Для начала надо будет ножку поставить от печки. Вот эта ножка, так Да, понимаю. Ножка. Ага. Потом саму печь. Потом трубу надо будет вытащить на улицу. Хорошо. И потом надо будет дрова колоть. Хорошо, но мне кажется, к этому времени уже Полина присоединится к нам, ну а пока мы занесем это вместе. Так, как бы тут не упасть еще. Опа-на. Я так понимаю, это должно быть здесь. Неправильно?
А, вот так. Женская логика не помогла здесь. Так, ну ты мне подавай эту трубу, я буду собирать. Я думаю, с этим-то я справлюсь. Наверное, так и туда. Правильно? Эра. Не так и не так. Не подходит. Так, ждем следующую. Давай, Петя, подожди-ка. О, собрала. Я немножко погрелась в машине, я чувствую, что день сегодня будет очень интересный. Несмотря на то, что я одевалась максимально тепло, все-таки на реке это воспринимается все иначе. Вот, кстати, интересное такое приспособление. Ты знаешь, что это такое? Я вот не знаю. Но что-то мне подсказывает, что сегодня оно мне пригодится. Ладно, ну не будем мы лентяйничать, прохлаждаться. Все-таки, как говорится, волка ноги кормят. А у нас сегодня установка на то, чтобы собрать, действительно, добыть тот самый улов, который обеспечит нам обед, а если повезет, еще и ужин. Вот, смотрю, уже все готовится. И... А она как должна быть? Подержатель. Чедорог. О, вот и Полина. Вот и я. Так, и... Ху-ху-ху. Полина, я дом построила. Отлично. Отопление сделала. А можно я буду поддерживать в нем очаг семейный наш с тобой? Ты глянь, какая конструкция. Потрясающе. Очень удобная. Она саморазборная, да? Да, печка-буржуйка называется. Сейчас нам нужно туда что-то сделать. Ну, дровишки. Но я думаю, это все-таки мы на реке. А как она работает? А, то есть вот так. Все просто, Поль. Ну что, А здесь пойдем. наверху готовить можно. Сейчас, дорогие друзья, будет один из наших экспериментов. Колола дрова когда-нибудь? Нет, конечно, я же в городе росла. Ну, знаешь, я почему тоже росла в городе, но дрова колола. Кстати говоря, это очень сложно. Даже летом. Я пробовала летом. Минус Так. 35 не пробовала. Давайте Ну начнем. все, пойдемте попробуем. Пойдем. Петя оставил нас. Петя Дрова. нет. Да, дрова А оставил. дальше сами выживайте как хотите. В общем-то, я видела, как это делают летом. Это нужно поставить эту чурку на ровную поверхность. Вот так. Потом берешь топор. Опа-на! Это не топор. А, Вот топор. вот это уже топор. Так, Петя принес другую чурку. Да, вот это лучше будет. Ага. Почему? Чем она лучше? Ой, мне показалось тут следы крови. Пока нет. Смотри, покажи вот для начала нам, как нужно. Кия! И тыщ. Как сделать-то? Ну, тут самое главное, техника безопасности надо соблюдать. Какую? Надо издалека чуть-чуть вот так стать. Поднимаем. А, немножко, значит, так. Так, вот эти маленькие наши давай, Петя. Ну, тут надо будет уже одной рукой держать. Нет, лучше без Нет, держания. Меня не устраивает. Давай вот эти мы раздолбим пополам. Тащ! О, как легко-то, а? Он как будто бы Он хлеб острый. разрезал. Так, ну смотри, вот это я смогу, думаете? За голову я не буду делать, дорогие друзья. Подожди, как бы попасть вообще в нее? Ну, я не Как знаю. ты вот так наверх делаешь? И... А, нормально, что, оставили. Отойди, я еще сделаю. Так, я же не додолбила. Я! Умеем, практикуем, товарищи. Ну, Полин, твоя Так, очередь. теперь очередь городских, да? Только ноги береги, потому что вот попадет вот так. Чьи тыщ. именно? Свои, пожалуйста. Держи. Не так сложно это оказывается. Потому что топор хороший. Я отойду подальше. Давайте о технике. А я это куда-то в бок, в середину или куда я целюсь? И... Почти середина, Полина. Нормально. Ай, молодец! Зато видишь, одним ударом сколько много.
Да. Отлично, оставляем. Так, а нам Это- примерно какие размеры нужны? Вот такие? Как раз вот эти, они подходят. Вот эти? Да. Подожди, Сейчас. Полина, я пройду. Это мое. Берегите голову, ноги, руки. Ой, я в руку провалилась. Телеведущих, операторов. Ой, Молодец. слушай, это шикарно, прям как по маслу. Ты посмотри, какие ровные, какие красивые. Вот это вообще шикарная Это была. для розжига, это лучинка. Молодец. Полина, ну ты Шикарно. видишь как? Прям, мне нравится, я прям собой довольна. Давай, давай, руби дальше. Что ты? Довольно. Еще давай. Как говорится, все-таки холодное оружие лучше предоставить добытчикам, Мужчина, да? охотникам, мужчинам. Дорогие друзья, знаете, как сказать, знаете, в деле вообще не ощущается температура, да? Нет. Но вот по Полине видно, что ощущается. Она прям замерзла. А я вот стою, у меня уже и щеки-то как будто не мерзнут, и нос-то как будто бы тоже не замерз. Такое ощущение, что, может быть, все обморожено просто уже. У тебя Да, нормально все? все пока в порядке. А макияж? Потрясающий, Ну, эфирный, как да? раз для рыбалки. Ну, мне кажется, только мы могли приехать с накрашенными ресницами на рыбалку, потому что, обратите внимание, у меня все заледенело, все ресницы. То есть на съемки, на рыбалку макияж мы подготовили, а вот Да. теплую одежду не взяли. Да, бывает и такое. Ну что, пойдем. Полин, надо разжечь. Давай. Насколько я помню, и насколько, я не знаю, мне подсказывает интуиция, по-моему, разжигают щепку. Это не щепка. А Вот что это щепка. такое? Ну, Еще мельче надо брать. ну, какая есть, как Ты, порубили. ты сняла бы варежки, ты сейчас вспыхнешь это. Я умею зажигать. Да? Ну давай. Да. Я тебя так поддержу. Ну, Так, по-моему, закидывается Держи. все, обкладывается бумагой. да, надзиратель наш стоит, Петр. Он наблюдает за этим и думает, наверное. Вот добрались Надо же было девки, встать да? к выходу, когда это все загорится. Да. Так, ну все. Фаер-шоу. Давай. Подожди, они какие-то сыроватые. Бумажка Бумажка есть? есть. Ну, немножко мы экономные. Пошла жара. По-моему, костру быть. Ну, бумажка точно горит. Как В общем, минимум. если не будет огня, виноваты дровишки ваши, Петр, а не мы. Не, будет, все, смотри. То есть для начала нам нужно подождать Нет, сейчас, надо пока побольше щепка, бумажки. да, вот это вот. Бумаги надо побольше, и тогда будет все точно. Так мы сейчас бумагу всю сожжем И останемся. И все. Вот сейчас смотри, какой будет фаер-шоу. Давай Ну, теперь моя очередь. Я возьму наверняка 2 спички. Берегите руки. Петр, ну вот шестиместная палатка как быстро нагревается? Ну, если вот. Очень быстро, если вот затопит. Ага. Вот, смотрите. 5 уже будет тут тепло. Минут через 5. Вот посмотрите, дорогие друзья, да, огонь есть. И почему-то Полина считает, что это она разожгла. На самом деле я туда бумаги положила, и она считает, что она разожгла полностью всю. У нас с огнем Печь. долгая история. Еще со времен инквизиции, знаете ли. Так что. Вон, щепки уже начали гореть. Нам что, подождать, пока вот это прогорит, и подкладывать уже побольше? Нет, подожди, сейчас они Полине. должны разгореться сначала. Да, подожди. Уже тепло стало, да? Зачем? Ну, у нас будет всё. Все, назад пути нет. Есть. Пойдем покажу. Я надышалась. Знаете что, Полина? Что, Дарья? Полина, говорят, здесь есть кровать для тех, кто устал или замерз. Можно погреться даже.
Петр мне рассказал об этом по секрету. Да, есть супер апартаменты, дом для принцесс. Есть даже горошина, на которой можно выспаться. Я думаю, отличный вариант. Так что Подойдет. Так что, друзья, наша республика, она славится, во-первых, как раз-таки реками, в которых очень много разнообразной рыбы. Вообще природа у нас богатая. И при этом у нас нет определенного времени суток, когда мы можем посвящать той же самой рыбалке или охоте. Поэтому многие выезжают на несколько дней, отдыхают и также и рыбачат, и проводят время на природе. Полина, пока ты болтаешь, у нас там уже, глянь, какая Ну, красота. отлично, видишь, я ему поддерживаю, Да. помогаю разговорами. Я у Пока- него ворую кислород. Да, пока все складывается очень удачно. Так, И- ну, слушай, тепло есть, значит... у Пора нас бы как уже приступить непосредственно к рыбалке. Да, думаю, да. Петр? Давай. Ну что? Ой. Ну что, пошли за приспособлениями, которые нам помогут для того, чтобы бурить лунки. Ни разу, кстати, этого не делала. У тебя с этим как обстоят дела? Теоретически понимаю как, практически не знаю. Я видела. Но для этого у нас есть организатор подледной рыбалки, и я думаю, он нас всему обучит. Но сейчас что мы делаем? Сейчас мы будем делать лунки. Берем Тот же самый топор. Нет. Испытано на себе. Ну вот как раз-таки и настал тот момент, чтобы узнать, что это за приспособление. Это как раз-таки и есть тот самый бур. Винт, который смонтирован к вот этой ручке, я так думаю, для удобства. Скорее всего, если я правильно понимаю, верхнюю мы ей направляем, здесь держимся. Вот эта часть, она подвижная как раз-таки для того, чтобы он проскальзывал. А вот эти винтовые винты, или как их по-другому назвать, они как раз-таки способствуют тому, чтобы бурить ту самую лунку, которая необходима для подледной рыбалки. Пойдемте, попробуем. Сейчас мои ребята придут, а у меня там в палатке жара. Вы знаете, я верю вообще в знаки, да? И вот сейчас, во время съемок, у нас пошел снег. Мне кажется, это тоже хороший знак. Так, ну что, Полин, я тут дров нарубила пока что. А я принесла бур. Да. Петр, но нам кажется, тут нужен конкретный инструктаж, потому что... Да. Туда? Так это снимается. Тут есть такие, друзья, лезвия. Я сейчас предлагаю показать это крупным планом. То есть, во-первых, эти лезвия, они под углом друг от друга. Как раз-таки это, я думаю, будет способствовать тому, чтобы прорезать вот так вот лед. совершенно верно. Угу. Ну, надо на деле посмотреть. Пойдемте. А те методы, которые использовали наши с вами предки, уже все неэффективные? Ой, как у нас тут тепло. Прям супер. Ну что, дорогие друзья, мы находимся уже в палатке. Прошло буквально 10 минут с тех пор, как мы заложили туда наши первые, да, наши Поленья. поленья. Да. Ну, здесь невыносимая жара, ну просто прям очень жарко. Ну, Ну, это очень комфортно, между прочим, друзья. Я понимаю, почему многие уезжают на весь день, потому что изначально как бы отдых именно на природе, а особенно на льду, он немножко стопорит в плане того, что, ну, холодно. очень жарко. Да. Сколько градусов примерно сейчас? Ну, градусов, наверное, Ну, 25 точно. Ну, 20, да, вот прям чувствуется. да, как в сауне практически, в бане, да? А тебе до сих пор холодно? Ну, у меня руки немного мерзнут, а так... ну, А я бы вот хотела спросить про безопасность. Насколько безопасна эта буржуйка, да? Ну, допустим, девочками соберемся мы, да, вот так вот сядем. Чем она опасна? буржуйку с собой возьмем. Да, буржуйку с собой возьмем, да? И вообще, есть ли вероятность, что, я не знаю, угореть здесь или еще что-нибудь? Ну, если вкратце рассказать, мы почему именно выбрали вот такую печь, потому что как-никак мы делаем аренду, Мгм. и мы не знаем, какие у нас клиенты будут. Да.
И самое главное, это для нас безопасность наших клиентов. И А я думала, безопасность вашего имущества. ну, это то же самое, да. Да. Как бы ну, в печь это как бы все равно надо будет постоянно наблюдать и смотреть. Ну, как бы этот... Газовую, которую, да? Если газовую брать, да, она опасна. Ну, вот я про свою печь если немножко расскажу, то что надо все равно как бы наблюдать. И статник все равно должен быть ответственным человек. Мгм. Ну и, конечно, более безопаснее, чем газовая печь. Мгм. Газовая печь, вот она вот более опасна. А вот при такой печке в палатке угореть можно, допустим, если на ночевку остаться? Ну, всякое может быть. Может Главное, быть, чтобы, надо будет немножко вот это контролировать. Ну и вот здесь мы же видим, допустим, да, главное, чтобы палатка не соприкасалась с трубой, да, вот этот вот специально желтый, как это назвать правильно? Пластиковый. Ну, это специально несгораемый. Вот, Выводное отверстие, так, да? и она как бы трубу держит, чтобы она не двигалась и не сожгла вот палатку просто. А если ветер? А если ветер, ну надо как бы перед тем, как вообще на рыбалку, если приехать, надо учесть ветер, откуда дует, откуда как бы ветер идет, и надо вот, чтобы печку поставить, чтобы она не в палатку дула, вот это, то, что вот затопишь, а наоборот, Ну, по ветру. да, по ветру. А, ну это сразу видно, когда да, Дым поднимается. да, если бы. в какую сторону направляется дым. Да, у нас все верно, мы проверили, уже видели. Так, ну первое испытание мы прошли. Да. Ну, первые там несколько, да, это дом, Тепло. дрова, тепло в доме этом. Теперь давайте готовиться к испытанию на пропитание Да. наше. Ну, самый, можно сказать, главный предмет рыбака это бур. Она, получается, крутится в левую сторону, бывает и в правую часть. А подождите, еще как-то определяется, в какую сторону она крутится? Да, ну вот, допустим, ну, для кого это удобно, допустим, для меня вот крутить в левую сторону это удобно. Мгм. И я крутил именно вот левую часть. Мгм. А есть, ну, и люди есть правши, которые, точнее левши. Левши. которые, да, левой рукой работают. А, ну ты правша. Левую часть. Я Конечно. правша, ну то Я есть правша. правая, вот так, все верно, все. Дальше мы устанавливаем, да? И да, немножко расскажу вот про ножи. Мгм. Вот эти ножи надо очень, можно сказать, беречь, потому что если не там попадешь, вдруг песок и так далее, там земля, все, она уже как бы тупеет. А натачивать можно как тот самый нож там вот этим камнем? Ну, Может быть, какие-то средства есть для этого? Да, можно, в принципе, но в основном люди этим не занимаются, а цена как бы не такая уж дорогая. Мгм. Проще новый Да, купить. проще новую купить. Да, вы видите, они съемные, здесь открутили и поменяли новые. Вот видите, маленькие такие Так, ну болты. давайте что-то испытаем, да? Конечно. Давайте испытаем. Я, скорее всего, скоро начну раздеваться, точно. Вот Очень. прям чувствую. Так, что делаем? Упор ногами, да? Да, двумя руками должны работать. Мгм. Давайте крутим. Не одной рукой, так тяжеловато будет. А двумя руками вот так вот. Это так более удобнее и легче пойдет. А, все, я поняла. Гляньте, как легко. Посмотрите, лед. И это все? Так, ну, не до конца должны еще вот так крутить. Обязательно снег должны вытащить, чтобы она там не застряла. А, А если он там застрянет, он же... Все, и она там останется уже. а. Там вода пойдет. То есть по чуть-чуть надо, да, Да, вытаскивать этот снег? Там вода, если пойдет, вот снег Оставшийся допустим, там. да, не вытащила, а и крутишь, и там вода пойдет, и там все уже замерзает. А, И получается уже как бы прощаешься с этим буром. да. А давить надо вниз, да? Силы нужны здесь или нет? А сколько сейчас примерно толщина льда здесь? Толщина льда где-то 1,5 метра, где-то вот так. То есть это с меня ростом, Миллиметр. представляешь? Полина, это с меня ростом лед практически. О, Нет, я пошутил, где-то, наверное, метр. Метр. Вот так, наверное, да. там Ну, уже там вода? еще нет, еще пока до воды долго. А как ты прочувствуешь, что там уже вода? Так, ну там сразу чувствуется, что А, ну как будто бы вот так. да, Пустота, да? пустота, и надо обязательно, когда вот пустоту находишь, не столкнуть. Чтобы она там уже как бы, Это принцип штопора. ну типа такого. Ага. Принцип Это я штопора. знаю.
Видите? Да. Вот. Не резко вытаскиваем, чтобы вода Да. пошла, а чуть-чуть спокойно вот так. О, все, я хочу сделать лунку. Подожди, надо где-то, наверное, подальше делать, иначе мы провалимся под лед, нет? Нет, Нет, конечно, 1,5 метра. Можно толщина, прямо ты вот что? здесь, рядышком? вот здесь поставим. Давайте. Давай. А осторожно, там печь, Полина, а то сейчас на радостях присядешь на печь еще. Так, ну, девушка, вот про палатку, если рассказать, да, она шестиместная как бы. Да. Ну, вот когда печку ставим, тут только вмещается где-то 4 человека всего лишь. 4. 4 человека, да. Мгм. Ну, вот, для печки Ну это как, квадратом вот так вот, да, делают вот эти 4 лунки? Наши клиенты, они когда приходят, они постоянно, в основном мы не будем, они сами по своему усмотрению это делают. Чтобы как сидеть там. Ну, в принципе же можно было табуретку, допустим, поставить куда-нибудь в угол и вот здесь прям лунку сделать, да? Так можно. Да. Ну, то есть 4 человека вмещается здесь. 4 человека с комфортом тут сидят. Все хорошо. И столик еще помещается, и все. Столик вмещается, да. Все хорошо. У нас, видимо, не поместится уже ничего. Кто первый? Давайте я. Давай, Полина. Ну что, друзья, приступаем. Это следующее испытание будет также у нас физическое. Тут нужно, я думаю, применить все свои силы. Будем использовать бур по назначению, так сказать, и попробуем пробурить себе лунку, потому что именно с лунки как раз-таки и начнется рыбалка. А если у меня лунки не будет, то и рыбалка не состоится. Ну, если честно, очень непривычные такие движения, то есть двумя руками я в обычной жизни так не делаю, но что могу сказать? Идет оно, в принципе, довольно-таки легко. Тут, я думаю, главное поднять поймать именно вот этот баланс, где обе руки, они практически друг на другом оказываются. То есть вот, вот все, я ударила себя по локтю, как-то неприятно. Она снова засыпала свою лунку. Такая умница. Окей. Нет, что-то мне не нравится. Надавить, что ли, надо? Ой, я что-то утомилась уже прям. Я пытаюсь. Так, все. Мне нужен Петр. Да как оно так происходит-то? Я же делаю практически то же самое. Можно я буду просто снег в бок пинать? Мне кажется, у меня это получается. Давай. Спинай. Вместе с Петром. Ой, водичка. Прям такая. Такая вкусная. Чистая. Круто. Ну что, лунка Петра есть, у Долинской лунка тоже есть. Ну, кстати говоря, Полина сделала ее только на 30%. Не знаю, что получится у меня, но я, в принципе, готова. Итак, 2 руки как-то должны работать вместе, да? Синхронно. Синхронно. И я должна давить еще, да? Давить немножко, да. А там что-нибудь получается, я не вижу. Оно уходит вниз, нет? Двигается, она не должна двигаться.
ну, ходуном ходит, да, она? Потому что надо давить, видимо, сильнее, да? Ничего не получается, кажется. Нет, ну вроде получается. Получается? Она уходит вниз, как жарко. Еще это узкая одежда, это просто... О, я даже не вижу, что там происходит из-за моего микрофона. Ничего не видно, но я думаю, что... Леша, стоп. Стоп, ну-ка, посмотрим. Ничего нет. Да. Что происходит? Ну-ка, Вот он попробуй. затупил. Да? Да. Значит, почему-то Посмотри-ка. не слышишь. Сейчас сам попытаюсь сделать. Да, точно затупил, оказывается, уж. Надо будет вот этой уже силой как бы... А, Ну и пока Даша вырит для себя лунку, я, друзья, хочу устроить вам рум-тур. Как раз таки в том замечательном домике, в который можно использовать для ночевки, для отдыха. Как вы можете видеть, друзья, это обычный прицеп. То есть, во-первых, транспортировка очень удобная. То есть вы присоединяете его к автомобилю, привозите на место своей локации, останавливаете, подпираются вот такими полежками. Я думаю, для удобства. Все вот это вот оббито, я думаю, для тепла. Ну, самое время смотреть вовнутри, что у нас там есть. Здравствуйте. Ой, мы к вам в гости. Ой, здравствуйте. Так, ну, друзья, самое первое, что мы видим, это удобная лежанка. Я думаю, человека 2, точно, 3. Такие, 2 с комфортом, 3 с наименее комфортом. А если еще и 4 такой тощей комплекции, то они, в принципе, очень хорошо тут селедочно так расположатся. Также здесь мы можем видеть печку, буржуйку, она уже подогрета. И окошки можно смотреть, наблюдать, как там рыбачат. Но зачем мне смотреть? Ой, как другие работают. Я отдохну. Хорошо. я уже всем телом, понимаете? Посмотрите, как у меня ноги упор. О! Рядом. Пока Полина не видит, сделаем ей вот так. И продолжаем работу. О, вода! Товарищи! Вот она, красота! Водичка! Ну что, дорогие друзья, поделюсь немножко эмоциями. Теоретически, если у вас хороший инструмент, если у вас есть силы, если, конечно, у вас есть помощник, как у меня, с этим справиться можно буквально за 5 минут. И лунка готова. Это не так сложно. Главное, чтобы все работало хорошо, чтобы был хороший, как у меня, инструмент заточенный. И все, это буквально 5 минут делов. И даже девочки могут справиться, в принципе, с этим самостоятельно. Испытано на себе.